В этот яр в свое время чуть-чуть не дошел мой папа, он был ребенком и вывела его отсюда украинская женщина. Здесь э, моя бабушка, моя прабабушка и папин двоюродный брат, старший мужчина в семье, ему было 11 лет, его мама, то есть вот четыре члена моей семьи. Здесь и поэтому, наверное, это и моя личная история. Бабий Яр э, овраг с очень мирным названием, который во всем мире знают как символ ужаса, символ одного из самых страшных событий в истории человечества. Бабий Яр это начало окончательного решения еврейского вопроса нацистами. Баби Яру был не первый расстрел евреев на территории Украины. Но первый раз в объявлении, которое появилось 28 сентября 1941 года, было написано «Все евреи города Киева должны явиться». То есть это первая попытка нацистов уничтожить всех евреев большого города. И для меня очень важно, чтобы это место стало не местом памятников, а местом памяти, чтобы, приходя сюда, люди начинали думать. От еврейского кладбища не осталось ничего, в центре этого кладбища, собственно, здание телецентра, ну, за первые два дня здесь было уничтожено 33 771 человек, и один из ученых сказал, я не понимаю, что такое 33 771, мне очень важно знать, кто был 33 771, кто был последний в этот второй день, старик, ребенок, дело в том, что в Бабе Миру не осталось, собственно, военно обязанных мужчин, они все были на фронте. Все, кто работали на предприятиях, были эвакуированы. То есть здесь оставались старики, женщины, дети. Именно они стали жертвами Бабьего Яра, именно их прах был развеян по этому оврагу. И именно их имена мы должны сегодня возвратить в историю Киева, в историю Украины, в историю мира потому что это единственная надежда, что наши внуки, зная о том, каким образом происходит расчеловечивание, сумеют этого избежать.